Иисус, пути утомленный, В селенью стихаль подходил, И после дня изнуренный колодцу с водой спешил, Но воды почерпнуть было нечем. Он сел у колодца и ждал. И вот из Самары женщина За водой у колодцу пришла. Иисус попросил воды, Но она сказала в ответ, Ты же сам иудея у нас, Никакого общения нет. И Просил воды, но она сказала в ответ, ты же сами удеял а у нас, никакого общения нет. И тогда Иисус говорил, ты не знаешь, что есть дар Божий, И что тот, кто просил воды, Непростой человек прохожий. Я могу воды живой дать Тем, кто воду земную пьют Очень скоро вам жаждут опять А пока ее нет, умрут Но ту воду, которую дам Будут пить и не будут жаждать И он станет источником сам я желаю дать вам, Но ту воду, которую дам, Будут пить и не будут жаждать, И он станет источником сам. Той воды я желаю дать вам. И еще Иисус говорил Этой женщине о спасении, И грехи Он ее обличил, и рассеял ее сомнения, Самарян как народу пошла, А Мессия сказала людям, И к учителю их привела, И для многих Христос стал другом. И теперь через много веков для щедро вода живая, Эту воду дает. Христос и Он пить предлагает, и теперь через много веков льется щедра вода живая. Эту воду дает Христос и Он пить предлагает.